В последний момент приехали и сказали, ребята, выходите на выход, делайте все, что угодно. Документов никто не предъявил на основании чего это делается. То есть это освобождение места для каких-то определенных целей. Люди кушали по приемлемым социальным ценам. Нормально готовила. Да. Все свежее, mm -hmm. каждый день. А, Андрюха, давай это. Так что... Он еще администратор есть, если не надо. Подожди. Костя, подойди сюда, пожалуйста. У них есть припас, просто припасть. так? Да? припис датированный, нам уведомление, они говорили, что давали нам уведомление, уведомления не было. При представителе власти, говорится, следственную группу Милиции вызывали, да? Нашего директора Да, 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 да. С тем, что получается так. Получается, это уже их собственность полностью. Они считают. Даже материал, который они демонтируют, да, нам не отдают. Написали чего? Написали департамента департаментом И И Зараз на акт пишет до монтажа. Скоро та збереження природного середовища угу. доручення, згідно якого ми працюємо. А є ці документи, можна подивитися? Є, зараз акт пише. Виконроб. Є, на піднеси доручення. До газелі, до своїх. Владимир или Владислав, якось дорожньо. Люди никаких законных оснований на то не имея, приехали вот это вот смотрите, что делать. Просто я готов, если можем с вами прийти, я могу вам показать документы на то, что у нас это есть. Юрист был, он смотрел. Вот, они показали там какую-то бумажку от пятнадцатого года и все, есть, понимаете? От пятнадцатого года еще показали какой-то документ. Нам, нам по крайней мере показали вот такой вот документ, да? Датирован 7.07. 2015 года, видите, 2015 год, то есть о чем ну, вообще может идти речь, да, дальше речь идет по тексту, смотрите, в житой заходе, в шляхом демонтажу самовильно установленных элементов благоустрою, самовильно установленных, то есть они считают, что оно установлено самовильно, то есть незаконно, да. Державная фискальная служба Украины, да? Я хотел бы, чтобы вы просто посмотрели это. Это не я, я не придумал, это есть. А я оригинал сейчас могу даже где-то Ну, не столь важно, если надо, я его покажу. Mm -hmm. Вот. Станом на 12.04.2016 року, да, заборгованности за землю, заборгованность відсутня, да, идет 20 квадратов, 7 киосков, да, согласно договоров там каких-то таких. -то. Вот я смотрите, это вас два. два. 3, 4, 5, 6, 7. Да? 7 договоров. В каждом договоре есть, э, э, ну, четко указан там адрес, где что. И посмотрите, вот есть схемка. Вы говорили, карта, да? То есть на каждой, каждой киоске есть такая схемка, да? Которая, которая ну, четко указывает на то, где стоит киоск. Да? Здесь в увеличенном виде, здесь уменьшен. Ну, подземный переход, впритык к подземному переходу вот стоит киоск, да? Вот. Вот Ус. речь идет о том, что на 12 на 4 16 года у нас задолженности нету, то есть мы платим за эти киоски. Она и на сегодняшний день нету, просто эту справку мы брали в четвертом месяце, мы можем взять ее на сегодняшний день, там будет суть такая же, да? Изначально для того, чтобы что-либо установить, этим всем занималась главки в архитектура и выдавали такие вот паспорта, да. Ну, у нас они давно, не важно, я вам покажу пример, это 2003 год, да. То есть то, что говорят, что оно там незаконно. Вот есть схемка, да, вот, ну, конкретно это на киоск номер 4, их 7, да. Вот схемка, на которой четко, вот входы в метро, вы вот здесь стояли, здесь вот здесь это ломают, да. Вот тут даже номер есть, там, 2, 3, 1, 5, 6, 7. Фигурно. То есть 7, 7 паспортов. Вот. Эти, значит, паспорта, это то, что история есть, которая дальше. Договора аренды на землю, паспорта. В определенный период времени городская администрация уже выдавала не паспорта, а раздавали как там другие документы. Вот опять же такие. Киевская местная державная администрация, главное управление, там пошли, поехал. Да? Потом вот такой документ, его выдавали тоже, ну тут грубая такая схемка, но суть та же самая, то же самое киоски, как в паспортах. В 2011 году выдавали вот такие темчасовые орды, да, то есть опять же такие, речь идет, все о тех же семи киосках, просто в разные года, разные были Разные были документы. Это наши, да, то есть этот киоск, он у нас на балансе предприятия, да, 7 киосков. Мы их строили за, за деньги предприятия. А сейчас у меня, у нас его забирают, грузят на машины, и неизвестно куда вы будете.